Соломесия. Говорит она, но в принципе... Да, друзья, как вам нравится, нет? А вот и следует. Вручная умница. О, Да. Всем привет. Мы психиатрической практике. Это Николай! Судя по всему, Николай тоже мечтал рисовать трех лет, но так и не научился подсказка. Рисует преимущество в таком направлении, как Как арт-поп-модерн, гиперэкспиционизм Сальвадор Дали Пикассо вообще покуривает в стороне. Показывает самый стыдный движение. Можно я буду говорить то, о чем я думаю? Грудь стоящая, что радует, самое главное. хорошо. Ну, похудела немножко в ногах. И всем. Ладно иди, ну там. зато не целлюлит. Нету. ты грудь не пропала талия, руки не пропала талия. Не без улыбки, видимо, скрывая отсутствие зубов. Взгляд в небо. Всего лишь две морщины. Всего лишь две. И единственный вопрос к себе, Николай. Почему вместо волос на голове колючая проволока? Волосы химия. <свят> Знаешь, в чем плюс этой картины? Что по большому счету, по большому счету, что уж там, положа руку на сердце, эту картину можно смотреть и так, и даже так. И в принципе так. Да. Суть по большому счету не меняется. <свят> Чувак! Você se